Ребятки, смотрите, это All Powers. Это Power станция, вы сейчас скажите, точно такую ты делал обзор? Такая, да не такая. Это All Powers R1500 Lite. Lite версия, но насколько она Lite? По возможностям совсем чуть-чуть. А по цене, там, знаете, насколько она дешевле? Она на 100 евро дешевле. Мы сейчас еще перейдем, посмотрим, сколько она стоит, где продается, какой промокодик можно использовать. Но чем уникальна эта станция? Тем, что она, весит меньше, чем оригинальная R1500. Она весит всего лишь 15 килограмм. При том, что, ну вот я вам сейчас показываю, да, у меня есть R1500 на вставочке. Я использую сейчас ее у себя дома для котла отопления. А эту пауэрстанцию я заказал вот как только она вышла. Потому что, извините меня, за такие деньги сейчас купить классную лиферовую пауэрстанцию, это значит, что здесь батарея литий железофосфат. Смотрите, с быстрой зарядкой. Вот я сейчас включаю зарядку, смотрите. Я сейчас включаю зарядочку. А ну, ждем. Лисичка, показывай. Смотрите, емкостью 1056 ватт-часов. Вот эта штука 1056 ватт-часов. При этом давайте посмотрим, что у нее есть. Пока она сейчас разгоняется на зарядку. 4 розеточки, вот таких вот AC-шки. Да? Смотрите, евро-розетки обыкновенные. С резиновыми, вот такими вот заглушками. Потому что вы можете ее брать на природу, вы можете ее брать в кемпинг, на рыбалку, если вдруг какая-то влага, здесь есть определенный уровень защиты, то есть сюда влага не попадет, сюда не попадет, здесь блок нужно, конечно же, отключать. Это вы должны понимать. При том, что мощность этого модуля 1,6 киловатт. В пике 3200 вытягивает. Смотрите, киловаттик сейчас берет. Киловатт. Максимально, что может брать плюсом 1200, да, по-моему, если она будет совсем разряженная, то здесь будет 1200. К середине, конечно, уже 1000, к концу где-то будет 800-600 брать. Выставляется работа в приложении, мы сейчас еще к нему вернемся. К тому же у нас есть, смотрите, вот такая вот розеточка 12 вольт 10 ампер, автомобилочка 120-ваттная. И, конечно же, USB Type-C на 100 ватт, USB Type-A на 18 ватт. Смотрите, давайте отключаю, давайте смотрим. Вот такой вот вход у нас для автомобильной зарядки, либо для зарядки солнечной батарейки, да, а вот вы сейчас, кстати, видите, мы заряжали ее солнечной батареей вообще без проблем. У нас есть монокристаллическая солнечная батарея именно от All Powers и до 650 ватт. Мы это все посмотрим. А больше на ней ничего нет. И Lite еще отличается тем, что на простой станции здесь была, помнишь, беспроводная зарядочка, а здесь беспроводной зарядочки нет. И это все различие, которое есть. А давайте мы сейчас с вами перейдем перед основными тестами, потому что мы сейчас еще UPS потестим, мы потестим порты на честность, дадим нагрузку. На свете наш злой монстр, вот этот вот дуйчик долбанный, который 2 киловатта может давать. Мы сейчас будем тестировать нагрузку. Пошли с вами посмотрим, сколько он стоит, где продается. Конечно же, подписываемся, нажимаем колокольчик, ссылки в описании под видео с промокодами. Все, переходим. Слушайте, ну All Powers R1500 Lite, 1600 ватт мощность, 1056 ватт-часов емкость. Тут даже сейчас я вам табличку покажу, насколько разница у нас велика или невелика. А вот разница в цене действительно ощутимая. Смотрите, цена вот этой вот Power станции 479 евро. Это на европейском сайте. При этом вы можете использовать промокод Технозон. Смотрите, если мы сейчас нажмем Checkout и вобьем здесь вот дискаунт-код Технозон, давайте применим, то вы получите здесь скидку 10%, аж целых 47 евро 90 центов. И если вы, допустим, доставляете в Украину, ну, либо в свою страну, я сейчас про Украину говорю, то через NP-шоппинг вы как раз получите и оплату вот этих самых NP-шоппинг. До Нового года еще и без таможенных платежей пройдут. Так что тут все прикольно. После Нового года, ребят, никто не успеет, тот опоздает. Теперь дальше. На немецком сайте All Powers простой стоит 599,99, 600 евро. А Lite стоит, смотрите, я вам сейчас покажу. А Lite стоит 499 евро, если в Германию. Но на европейском дешевле получается, хотя это все везде официальная гарантия. И здесь тоже можно использовать промокод Технозон. Давай, а у меня здесь 3 станции, кстати.
Давайте удалим и заново я вам сейчас покажу с промокодом Технозон, насколько дешевле можно купить. Опять же, вот, кстати, с промокодом, ну, здесь поменьше будет. Здесь будет чуть-чуть поменьше, поэтому на Евросайте немножко выгоднее, потому что здесь все-таки налогообложение, другая ставка. Теперь дальше. Что же заявляются? 1056 ватт-часов. Смотрите, литий-железофосфатная батарея. Ну, порты USB мы с вами на распаковочке уже посмотрели, не распаковки, а на общем осмотре, да. UPS поддерживается 15 миллисекунд UPS. Дальше, что у нас тут? 1200, 1,2 киловатта быстрая зарядка. Это очень хорошо. И тут еще солнечные панельки. Солнечные панельки, пожалуйста, вы сейчас видите, работают. Мы использовали All Powers одну, которая монокристаллическая. Был не сильно солнечный день, поэтому мы получали максимум там 120, 130, 140 ватт в пиковом значении. Но в очень хороший яркий солнечный день можно конкретно получить до 200 ватт заряда. А в общей мощности можно получить 650 ватт через солнечную энергию. 10 лет жизненный цикл батареи, 15 килограмм. Кстати, она реально меньше весит. Ну и тут они расписывают, сколько чего можно зарядить, там и все. За 1 час она заряжается. Если солнышко по максимуму, то за 1,6 часа. А дело в том, что их можно ж AC плюс солнечный заряд использовать. И есть у нас возможность зарядки от автомобиля от 12-24 вольт, но в комплекте нет у нас автомобильной зарядки. Вы должны это тоже понимать. Ну, приложение мы сейчас посмотрим и тому подобное. Smart BMS, то есть само собой здесь есть BMS, есть защиты от перегрева, от перезаряда, от переразряда, от короткого замыкания. То есть абсолютно максимально безопасные пауэрстанции. Я вот использую, я вам уже показывал, я использую и в магазине, и дома, и у меня прям вот вообще топ-топ. R1050 Lite. А теперь давайте посмотрим на сравнение. У нас получается вот Lite, портативка. Давайте я меньше сделаю, чтобы было более наглядно видно. Lite есть 1500, есть R2500. Кстати, обзоры на все в описании под видео, и ссылки на все тоже в описании под видео. Lite у нас 1056 ватт-часов, там 1152 ватта-часов, но она на 100 евро дороже. Видите? И ну, 2500 это такое, сравнивать, умножить на 2, да, x2 это вообще понятное дело. Теперь дальше, AC output 1600 ватт тотально на Lite, 1800 total на R1500 и 2500 total на R2500. Зарядка. 1200 ватт максимально, 1500, 1500, 650 по соляру и получается, ну по солнышку, и 1000 ватт у R2500. Слушайте, в остальном всем они абсолютно одинаковые, кроме того, что Lite у нас 15 килограмм легче. На 15 килограмм легче. Единственное, чего не понял, видите, AC плюс Solar Input будет максимально все равно 1,2 киловатта. Ну, не знаю, честно, вот чего не знаю. Возможно, если, допустим, розетка не тянет, либо там еще чего-то, плюс соляр можно 1200 вытянуть, потому что здесь, да ну везде так, в принципе, видите, везде, но заряжать можно и от того, и от того. Можно включить одновременно, оно будет одновременно работать. Ребят, очень интересная станция получилась. Пошли немножко потестируем. Но ссылки в описании под видео. Ну что, посмотрели? Давайте теперь потестируем работу в режиме UPS. 15 миллисекунд UPS, по идее, должно все хорошо работать. То есть у нас ни компьютер, ни телевизор не должны видеть отключение электропитания. То есть о чем это говорит? Сейчас мы включаем телевизор, телевизор будет работать, и дуйчик включим, да? И дуйчик, наверное, вдубасим. И дуйчик вдубасим. У нас все будет работать, а потом мы резко выключим якобы свет. Ну, имеется в виду, просто выдернем из него питание. Да, кстати, мы сразу же начинаем проверять на мощность этой пауэрстанции. И мы видим, что он сейчас потребляет 1 киловатт. 1600 тотально на 4 розетки он может отдать. Давайте сейчас проверим сначала UPS, потом проверим защиту. О чем идет речь? Здесь стоит BMS-контроллер. И обязательно есть защиты от возгорания, от перегрева, от перезаряда, от короткого замыкания, от глубинного разряда, от перенагрузки. Здесь есть много чего. All Powers мне прям именно нравится в этом плане. Почему? Потому что, а ну стой, лисичка, сейчас я расскажу.
А ну, лисичка, скажи мне, какую мы пауэр-станцию используем в работе? Это вот пауэр-станция, смотрите. Оба-на! Наша 1500 All Powers. Я использую литий, потому что это переносная, она легче, чем литий железофосфат. Всегда литий будет легче. И эта пауэр-станция у нас уже, смотрите, она тут сверху припала. Мы только с ремонтных работ свет делали в офисе. И эта пауэр-станция конкретно мы использовали для ремонтных работ. То есть вот такое мы действие делали. Давайте включим здесь главное менюшку. Так, ребята тут вам замажут немножко изображение телевизора, потому что, ну, нельзя. Но мы, главное, лисичка, стой там, давай общий план. Я сейчас просто выдираю отсюда кабель, и это тест на UPS. Все. Все, наша пауэр-станция, иди покажи. Она не заряжается, она только разряжается. Ничего у нас не отвалилось, ничего не выключилось. Телевизор как работал, так и продолжает работать. И также, ну я выключаю телевизор, и также будет работать и питание, допустим, для компьютера. Компьютер не заметит выключения. Сервера, компьютеры, все что угодно. Оборудование, которое необходимо, которое должно работать непрерывно. Теперь давайте попробуем защиту. Обязательно. Ну, лисичка, давай включаем. Пробуем. Даем 2 киловатт, она в пик ушла. Все, она ушла в защиту. Это хорошо. Это значит, защита работает, но пиковое значение она показала. То есть в пике она работает. Это прям отлично. Включаем обратно, 50 Гц. Включаем нашу пауэр-станцию дальше. И она пошла работать дальше. Топ, просто топ. Конечно же, по мощности она все вытягивает. Теперь смотрите, по времени работы. Многие будут как бы считать, насколько хватит этой пауэр-станции, допустим, для работы. Да? Вы должны для себя рассчитать сами, что вам необходимо. Например, лампочка 100 Вт, лампочка 100 Вт будет работать 10 часов, 100-ваттная лампочка. Допустим, роутер 12-ваттный, он будет работать очень и очень долго, вы сами это все прекрасно понимаете. То есть, если мы, здесь мы видим, насколько у нас осталось на один день простой работы, вы должны рассчитать, у вас есть 1056 Вт-часов. И просто-напросто, беря потребление вашего оборудования, например, тот же самый телевизор, он будет кушать 36 Вт, да, 36 Вт. Мне нужен еще один телефон. Где мой второй телефон? Я хочу показать же приложение ребятам. Вот я вам сразу показываю. Смотрите, мы включили. У нас сейчас 60 Вт потребляет телевизор. По факту, ну он работает, да. И при 59 заряда нам хватит на 6 часов. Плюс роутер сюда добавьте, холодильник может потянуть. При том, что на этих пауэр-станциях работают котлы отопления. По крайней мере, у меня Фироли завелся и вообще не жужжал. Все отлично. А как работает это с пауэр-станциями, допустим, приложения? Мы нажимаем Bluetooth девайсик, Next Step, разрешили использовать, увидели AP R1500 Lite. И подсоединились. Она поддерживает и Bluetooth, и Wi-Fi. Для того, чтобы его активировать, нужно зажать на 3 кнопки, на 3 секунды вот эту кнопку. И все, у нас вот есть. Мы можем здесь управлять. Смотрите, сейчас телевизор погаснет. Смотри. Magic, давайте. Технология, да? Все выключилось. При этом мы можем включать-выключать каждый из блоков и переключить на 60 Гц. В настройках есть немаловажный аспект. Это тихий режим зарядки, стандартный режим и быстрый режим зарядки. Также у нас есть эко-режим, через сколько времени выключаться пауэр-станции, если она просто стоит. То есть вы это тоже должны понимать, что она может уходить в сон. Это нормально. Приложение есть, это отлично, оно работает. А теперь наша с вами задача проверить честность портов и какие стандарты быстрой зарядки выдает у нас вот этот вот блочок. Зачастую здесь у нас никогда вопросов не возникало. И в принципе, знаете, чем мне нравится вот эта штука? Ну действительно, дачи. Да? Вот давайте варианты использования. Дача, гараж, подвал, допустим, где у вас там своя мастерская, например, рыбалка, выездная, блэкауты, если вдруг, допустим, у вас в городе выключили свет или что-то случилось и у вас погас свет, то купив такую штуку, вы себя обезопасите именно от каких-то моментов, там, будучи без света. Да? Вот, пожалуйста. Мы включили Type-C-шечку. Видим, что у нас 100 Вт PPS Power Delivery 3.
у нас можно заряжать практически любые смартфоны, кроме, конечно же, VOOC. У нас есть Quick Charge 3 и Quick Charge 2 20 вольт. У нас есть Samsung AFC 12 вольт, FCP 12 вольт, SCP 40 ватт, МТК PE1, PE11, PE2.0. У нас есть практически все виды быстрой зарядки. Нам достаточно протестировать. Ну давай посмотрим, какие у нас есть стандарты зарядки. Ну давай, нет, не с этой стороны, с этой стороны. Вот у нас здесь верхушечка, вот так вот снимай. Сейчас мы ребятам расскажем. Quick Charge я вижу. Ну, Quick Charge, но только 12 вольт максимально. Quick Charge 2, 3. Здесь только не хватает Power Delivery. Практически все то же самое. Не хватает у нас, а ну ждем, SCP, да. То есть SCP и Power Delivery. В остальном всем это дело честное. Сейчас мы с вами попробуем дать на него нагрузочку, для того, чтобы проверить, действительно ли здесь 100 ватт. Кстати, знаете, для чего у меня знакомые покупали такие штуки? Для выездной работы, ремонтных работ. Например, зарядки шуруповертов, допустим, работа электроинструмента, что-то нагреть, что-то приготовить. Допустим, микроволновка спокойно отработает пару минут, разогреть. Очень даже это все хорошо работает. Включаем Power Delivery триггер. Нам нужен кабель. Сейчас мы с вами все заделаем. Такой себе тест на честность. Тест на честность — это очень немаловажный аспект. Давайте раз, давайте два. Выходим, включаем Power Delivery триггер, переключаемся. О, есть, все. Включим, у нас же 20 вольт там заявлено было, да? И посмотрим, сколько у нас станция. Ну, здесь можно будет увидеть. Давайте телек выключим, чтобы чистое было. У нас здесь будет потребление плюс... У нас сейчас показывают 35 ватт. Давай, 36. Сейчас догоняем. 75, 80, 90, 100. 100 ватт. Но здесь 19 плюс потребление самой нагрузки и плюс потребление самого инвертора. 100 ватт. Она честных выдает 100 ватт на порты. То есть вы можете спокойно заряжать и ноутбуки, которые на Type-C, ультрабуки имеется в виду, с Power Delivery. Станция честная, станция классная. Мы, конечно же, рекомендуем. Я уже не раз делал обзор этих Power станций. И Light вышел за свои деньги просто суперовой темой. Да, убрали вот эту штуку. 100 ватт часов меньше, зато на 100 евро дешевле. Ребят, вообще ссылки на все пауэрстанции, которые я обозревал, именно классные пауэрстанции, плюс на топ-5 пауэрстанций в описании под видео. А с вами был Баба на канале Технозон. Мы рекомендуем. Пока.